Каково это – быть женщиной в Иране? Может ли муж иметь несколько жен? Условия развода, аборты, сожительство. Столько много вопросов и стереотипов возникает у иностранцев об этой такой закрытой стране. Сегодня попытаемся найти ответы на самые популярные вопросы у самих иранок, представительниц молодого прогрессивного поколения. Узнаем, сложно ли здесь, в Исламской Республике Иран, быть женщиной. В Иране я с мужем временно проживаю в доме его родителей в провинции Лористан. В данной семье женская половина не работает и занимается воспитанием детей и домашним хозяйством. Здесь так живут многие, но не все, конечно. Заметила, что круг общения жен братьев моего мужа такой же. С другой стороны, замечаю, что женская активность в обществе стремительно повышается. И иногда кажется, что у женщин становится все больше возможностей для заработка. Особенно это ощущается в столице. Как я рассказывала в предыдущем видео, в котором поднималась тема запрета в Иране на собак, мы познакомились здесь с семьей, имеющей родственные отношения с женой брата мужа, которая предлагала нам собаку. В столицу мы приехали, чтобы посмотреть ту самую собаку и решить некоторые свои дела. Наше пребывание здесь затянулось, и через неделю после знакомства с этой семьей мы снова договорились о встрече. В этот раз решила взять интервью у девушек и спросить у них те самые актуальные вопросы. Добро пожаловать в очередной мой видеовыпуск. Сегодня пятница, выходной день, и мы его решили провести с людьми, которые для нас очень приятны. Мы совсем недавно с ними познакомились, но нам они очень понравились. Мы сегодня вернулись снова в полюбившийся нам Иран Молл. Я делала на него уже обзор, поэтому вы можете увидеть его в моем выпуске. Ссылочку для вас оставлю. А наши друзья уже приехали, поэтому спускаются сюда вниз и будем вместе сегодня гулять. В то наше первое посещение Ирана Молла здесь было очень мало людей. Точно не помню, что это за день был, скорее всего, посреди недели рабочий день. Но сегодня многие решили провести свое свободное время здесь, поэтому людей было достаточно много. Договорились встретиться около кафе в саду на нижнем этаже. Не могла найти нужный эскалатор. Наконец-то мы увидели друг друга и решили разместиться за столиком, заказать вкусные шейки и поговорить по душам. Это наши подруги, с которыми мы совершенно недавно познакомились. Хочу вам представить этих прекрасных девушек. Эту девушку зовут Сонос. Привет! Да, мы их уже научили немножко русскому языку. И это ее сестра, ее зовут Гульнос. Привет! Хочу у девушек спросить про их образование и деятельность. Вообще, чем они занимаются? Расскажите, вы здесь учились? Какое у вас образование? Работаете ли вы? И если да, то кем? Да, я училась и в настоящее время являюсь аспиранткой в Тегеранском университете, а также являюсь работницей предприятия автомобильной промышленности. Да, я работаю и учусь. В целом я хотела спросить о положении женщин в Иране. Например, я читала информацию, что число девушек среди студентов выше, чем парней. Это так? Да, среди студентов примерно 60% девушек и 40% парней. Вот вы работаете, подскажите, легко ли девушкам найти здесь работу, или все равно ощущается, что преимущество отдается мужчинам при приеме? В целом, в настоящее время, по причине того, что в нашей стране так принято, что основные расходы семьи по хозяйству и проживанию несет мужчина, поэтому, конечно, преимущество отдается им, но не в очень большом проценте случаев. Говорят, что мужчинам легче найти работу. А в моей стране, в столице Тегеране, нет. Эта разница не ощущается между мужчиной и женщиной.
А нет ли такого, что работникам-женщинам платят меньшую заработную плату, чем мужчинам? Нет, такого нет. Согласно трудовому законодательству, для мужчин и женщин предусмотрена равная заработная плата. Но в некоторых профессиях, где предусмотрен тяжелый физический труд, например, механик в автопромышленности, такое возможно с учетом тяжести труда. Там больше задействованы мужчины, и их зарплата будет выше. Но в любом случае это не зависит от пола. А то, что вы работаете, чем это обусловлено? Вам самим нравится или это вынужденная мера? Мой вопрос таков: если бы перед вами был выбор быть домохозяйкой или работать, что бы вы выбрали? Наш выбор — работать, ведь мы учились для того, чтобы работать. Чтобы быть самостоятельными и иметь свой доход? То есть нет такого, что работаете вы по причине экономического давления? Это личный выбор, но, конечно, экономика влияет на выбор. Но в целом мы сами хотим работать. Здесь такое правило: если женщина сама не хочет работать, то ее муж или отец несут обязанность по ее содержанию. Но мы сами предпочитаем быть финансово независимыми. А то, что вы сейчас находитесь без платка, это тоже наш выбор. Да, это наш выбор, но наш закон говорит другое, что женщина должна носить платок, или хотя бы лоскут ткани, хоть что-то на своей голове, не полный хиджаб. Но мы после протестов Махсы в знак протеста так носим. В смысле в знак протеста? Вы же говорите, это ваш личный выбор. Да, это наш личный выбор, так как нам не нравится платок, и это наш протест навязываемой одежде. У меня диплом психолога. На данный момент я работаю экспертом по продажам автомобилей. Работать — это тоже мой личный выбор, и я этим довольна. Между работать или быть домохозяйкой выбираю работу. При нашей прошлой встрече вам пришло СМС о несоблюдении хиджаба в личном авто. Вам удалось решить этот вопрос? Пока что нет. Скорее всего, придется ехать на штрафстоянку и оставить там машину. То есть вы просто оставите там авто без оплаты штрафа? Да, штрафом является сам запрет на использование авто в течение 1 недели, а через 1 неделю машину освободят. А при повторном нарушении что будет? Все то же самое. Снова оказывают услугу по хранению машины на их парковке и передают ее мне. В таких условиях контроля, штрафов, ограничений езды на авто вы все равно не готовы соблюдать хиджаб? Нет. Они могут контролировать хиджаб только в машинах. В обычных условиях, как здесь, ты можешь видеть, им нет дела до нас, они просто не могут. Наша идентификация только по номерному знаку. Но я раньше наблюдала рейды контроля около входов в метро, например. Да, такое было. Сейчас их меньше стало, и свободы стало намного больше. Вы как ханумы, которые проживают в Иране, тяжело ли вам, или все-таки возможно подстроиться под такие условия? Конечно же, можно подстроиться. В любой стране, на мой взгляд, есть свои трудности и плюсы. Здесь также есть свои минусы и плюсы. Но если говорить в целом, жить здесь легко, несложно. А вы как считаете? У нас очень поменялась экономическая ситуация, и, конечно, есть свои трудности. Но жизнь в столице по сравнению с провинцией намного лучше. Здесь и экономика получше, возможностей больше. Свободы здесь, в столице, тоже больше, по сравнению с провинцией. А что вы имеете в виду, что свободы больше? Со стороны самих людей или со стороны властей? Нет, со стороны людей. Их образ мышления стал более прогрессивным. Хотела спросить по поводу домашних животных. Что думают сами люди по поводу всех этих запретов? Тяжело ли содержать здесь домашних животных? Например, собаку. Расскажите немного поподробнее. У меня дома на данный момент 3 собаки и 2 попугая. Может быть, так и в других странах, но здесь трудностей, наверное, побольше. Нам запрещено находиться с собакой в общественных парках. Раньше в некоторых парках это было возможно, но в общественных местах запрещено, если только в переноске, в коробке. Также нахождение собаки в салоне машины тоже иногда штрафуют, если собака не в переноске. А в парках есть запрещающие знаки? Да, написано, что собака здесь запрещена.
В этом наша основная проблема. А можно ли выгуливать собаку около дома? Возможно, да, по улице, там, где нет запрещающих табличек. Но если какой-то человек или сосед пожалуется, власти в большинстве случаев сразу реагируют. А на что сосед пожалуется? На выгул собаки? Нет, просто пожалуется, что у семьи есть собака в апартаментах, и если это съемная квартира, то хозяин квартиры может аннулировать договор. А в целом, как иранцы относятся к собакам? Или у всех разное мнение? Отношение к этому вопросу очень разное. Чем моложе люди, тем у них больше интереса к содержанию дома животного. И у большинства семей они есть. Я имею в виду, что в столице у многих семей дома есть животные. А в провинциях намного реже такое встречается. А вот то, что говорят, что собака — это наджес, то есть грязь, это как? В религии ислам такое есть, для тех, кто очень религиозен. Да, они так считают. Но те, кто мусульмане, но не фанатичные верующие, они в это не верят. Они не придерживаются таких убеждений. Это все касается собак. А как дела обстоят с кошками? Конечно, люди содержат и котов, и так как от котов меньше шума, то и содержание их намного легче. Но большинство людей больше любят собак. Друзья, еще хотела уточнить один вопрос по поводу многоженства в Иране. Я знаю, что у девушки есть муж, поэтому хочу уточнить также данную тему. Некоторые русскоговорящие иностранцы считают, что многоженство в Иране — это обычное явление. Хочу услышать ваше мнение, объясните нам вообще про это явление. Нет, это совсем не так. У взрослого поколения 50, это к 60 лет назад, возможно, такое и было, что брали по 2, по 3 жены. Но уже 30-40 лет как такого нет. А в настоящее время даже и речи об этом быть не может. Если мужчина решит заключить второй брак, то его первая жена имеет право подать на развод. А я слышала, что совсем недавно был принят закон, что без разрешения первой жены муж не может взять вторую жену. Верно. То есть ваш муж, например, не может взять вторую жену. Нет, он будет убит. Я слышала, что в Иране растет число разводов. В целом, какие условия развода? Легко ли развестись? Нет, процесс развода занимает 1-2 года, если стороны не пришли к соглашению. Если обе стороны согласны разойтись, процесс длится несколько месяцев. Да, все зависит от взаимных договоренностей, если у женщины будет право развода. Ведь во время заключения брака ты выбираешь, за кем закрепляется право на развод. В таком случае все очень быстро и легко. В общем, все зависит от договоренности сторон до момента заключения брака. А что по поводу мехра? Он всегда выплачивается или там тоже все по договоренности? Если у мужчины есть имущество, как дом, земля и все что угодно, по решению суда со стоимости этого имущества в размере указанного в брачном договоре мехра женщине выплачивается ее доля. А может ли женщина простить и отказаться от своего мехра? Да, женщина может сказать «я не хочу». Наверное, такое редко происходит. Кстати, нет, такое очень часто бывает, так как время развода очень затягивается, и если женщина захочет побыстрее достигнуть развода, может отказаться от своего мехра. Да, некоторые отказываются, чтобы оставить с собой ребенка, так как по закону право на ребенка у отца. Родители могут заключить сделку. Женщина прощает и отказывается от своего мехра, а мужчина отдает ей право на ребенка. Я слышала, что в Иране существует понятие белого брака. Что это такое? Это нечастое явление здесь. Оно случается по экономическим причинам и с целью избежать обязательств со стороны мужчины. Опять-таки в провинциях намного реже, в Тегеране чаще. Так а что это такое? Я не знаю в точности, что это. Это брак без документов. То есть, когда живут вместе, как супруги, но без заключения брака, да? Но детьми не обзаводятся. Очень редко случается. Почему называется белым браком? Потому что эти отношения как белый лист бумаги, на котором не прописаны обязательства. Вы говорили, что детям в таком союзе не выдают свидетельство о рождении.
Да, верно. Но в большинстве случаев такие пары живут без детей, так как знают, что их детям не выдадут свидетельство о рождении. Если появляется ребенок, то они сразу вынуждены официально заключить брак, чтобы оформить ребенка. А аборты в Иране разрешены или запрещены? Нет, здесь они запрещены, но есть места, которые делают подпольно. Я уточнила самые актуальные и интересные вопросы для вас. Надеюсь, вам было интересно. Спасибо за внимание.